noches, ya casi. Quiero empezar por decir que estoy teniendo una experiencia muy intensa y muy positiva en Moscú. Es mi primera visita a Moscú. Добрый день, добрый вечер, у кого как. Я хотела начать с того, что хотела сказать, что мне очень приятно находиться в Москве. Я удивительно провожу здесь время. No todos los días uno, es un poco imponente, no todos los días uno camina entre Stanislavski y Tolstoy, y Dostoyevsky y Chekhov y Dancheko y Tchaikovsky. Es un poco angustiante y placentero al mismo tiempo. Меня вообще очень сильно впечатляет здесь все вокруг, потому что ты ходишь, и вокруг на тебя смотрят Станиславский, Чехов, Чайковский, Данченко и все те великие деятели культуры, которых мы всегда очень хорошо знаем. Stanislavski no le gustó el comentario. Станиславскому не понравился этот комментарий. Ok, bueno, dicho eso, quiero dar las gracias al Electro Theater Stanislavski por abrir estos espacios para tener encuentros con artistas que hacemos teatro en otros países del mundo. Я хотела бы также поблагодарить за организацию этой встречи Театр Станиславского за возможность открыть свое пространство и поговорить с актерами театра и с людьми, которым это интересно. Y particularmente, por supuesto, a Alona por organizar estos encuentros. И, в частности, большое спасибо Алене за то, что она организовала эту встречу. Y bueno, México es un país muy lejano, en muchos sentidos, no nada más geográfico. Мексика – это очень далекая от России страна во всех возможных смыслах и в географическом. Y quisiera hablar un poquito de cómo es nuestro país para hablar del contexto antes de entrar en la parte específica de la producción teatral. И прежде чем перейти непосредственно к театральной деятельности, я хотела немножко ввести вас в курс дела и рассказать о Мексике, чтобы вы понимали контекст. México es un país que originalmente tenía un desarrollo mucho más primitivo. Estábamos en una etapa, digamos, previa a la historia, al descubrimiento del hierro y de la rueda. Мексика во многом отставала от европейских стран в плане своего развития, можно даже сказать, она была так немножко примитивна в смысле изобретения колеса и обработки металлов. Cuando se dio el encuentro con la cultura española, que estaba en un periodo siglo XVI, básicamente, aunque el encuentro fue en el siglo XV, pero culturalmente en el siglo XVI. Впервые Мексика столкнулась с европейской культурой в XVI веке. Вы, конечно, знаете, что открытие Америки произошло в конце 15-го, 1492 году, но европейцы до непосредственно Мексики доехали к XVI веку. La gente piensa que fue un encuentro paralelo, simétrico. Это была параллельно-синетическая встреча. Pero no fue así, fue el encuentro de una cultura en una etapa de desarrollo frente a una cultura en una etapa totalmente distinta de desarrollo. Так иногда говорят, хотя на самом деле просто нельзя эти вещи сравнивать, потому что это был совершенно другой этап и другой образ развития. De ser una cultura politeísta, pasamos a ser una cultura monoteísta. Eso genera un trauma bastante evidente y los mexicanos en general vivimos un poco perdidos, un poco en el surrealismo y un poco traumatizados por el shock. Мы когда-то были политеистическим государством, ну или еще даже не государством, но так или иначе политеистической культурой, а стали монотеистической. И это столкновение религий и культур привело к травме, которую Мексика до сих пор еще не пережила, и поэтому в нашей культуре так много своеобразного сюрреализма и вот этой непережитой травмы. Nunca habíamos visto un caballo o nada hecho de metal.
И до приезда европейцев мексиканцы никогда не видели лошадь, никогда не видели такой большой корабль. Y todo el sentido de la representación era un sentido ritual. И культура мексиканская доевропейская была очень ритуальной. Por lo tanto, el encuentro con la cultura barroca española, que estaba en un momento de altísima sofisticación del lenguaje, la métrica del lenguaje del barroco español es muy compleja, es el lenguaje hablado y escrito de la manera más barroca, enfrentado al rito puro y duro, creó un shock en el sentido y la idea de representación. А европейская культура в то же время как раз переживала такой период развития, как барокко, и она была очень изящной, она была полна скрытых смыслов, и столкновение с такой культурой неизбежно создало в культуре Мексики, которая была основана на ритуале, шок. Esto es importante para explicar que el teatro para nosotros es una cultura adquirida. No es una cultura que surge del propio país, sino es una cultura adquirida del otro lado del mar. Я объясняю это для того, чтобы сказать, что театр для нас это приобретенная культура, приобретенная с другого конца земли. Y a la fecha una familia mexicana puede reproducirse por 3, 4, 5 generaciones sin ninguna necesidad de pisar un teatro. И вплоть до настоящего времени семья может прожить 2, 3, 4, 5 поколений, при том, что ни один из членов этой семьи ни разу не почувствует необходимости сходить в театр. El teatro en México no llega al 2% de la población. И театр в Мексике достигает только 2% возможных зрителей, то есть даже 2 не достигает. Entiendo que en Europa siempre me dicen que es similar el porcentaje, pero muchas veces llega al 4% o al 6%. Мне в Европе говорят, что, в общем, у них цифры не отличаются, и что средний показатель по населению, который ходит в театр, это все равно где-то 2%, но говорят, 4, но может быть 6 достигает. Y esta lucha por cautivar al público o por convertirnos en una profesión relevante tiene mucho que ver con lo que yo voy a hablar sobre cómo producimos teatro en México. И вот эта борьба за любовь зрителя, за интерес зрителя, за то, чтобы чувствовать самих себя важными, она имеет непосредственное отношение к тому, о чем я сегодня буду говорить. Al teatro va básicamente la burguesía ilustrada y los estudiantes de todos los niveles sociales y la burguesía ilustrada. В основном в Мексике в театр ходят студенты и просвещенная буржуазия, люди культурные и начитанные. Pero México es un país totalmente piramidal y no solo en el sentido de las ruinas arqueológicas. Но Мексика — это такая страна пирамидальной формы, и это отсылка не только к ее мезоамериканской культуре с пирамидами. La gran mayoría de la población no tiene acceso a cultura. Огромное количество населения Мексики, вот эта основа этой пирамиды, просто не имеет доступа к культуре. Entonces, ese es un poco el contexto en el cual los artistas que trabajamos en el teatro tenemos que intentar acercarnos a la población de diferentes maneras. Я просто ввожу вас в курс дела, даю вам контекст, чтобы вы понимали, в каких условиях приходится работать театральным творцам. Como ustedes saben, un teatro depende muchísimo de la escritura local. Как вы знаете, театр значительно зависит от драматургии, особенно местной. Desde luego la figura de Stanislavski es importante, pero sin Chekhov no hubiera sido igual. Конечно, очень важна фигура Станиславского, но без Чехова театр просто не был бы театром. Hace 15 años lo que estaba sucediendo en México era que solamente se montaban autores europeos
o norteamericanos, pero no se estaba produciendo teatro de autores contemporáneos mexicanos. 15 лет назад на мексиканской сцене ставили только европейских и американских авторов, а современная мексиканская драматургия просто не присутствовала на сцене. Yo estudié en la escuela de teatro, yo estudié como directora de escena y como actriz, y me generaba una profunda curiosidad del divorcio que había entre los escritores y los que estábamos en la escena profesional. Когда я училась в театральной школе, я училась на режиссера и на актрису, я удивлялась, почему есть какое-то непонимание постоянное между людьми, которые пишут текст, и людьми, которые воплощают его на сцене. En México no existe formalmente la figura del productor, salvo en los grandes musicales o las obras de corte muy, muy comercial, no existe el productor, con lo cual cada actor o cada director tiene que conseguir el financiamiento para sus proyectos, y esto toma normalmente 2 años. В Мексике как таковой нет фигуры продюсера, если только не говорить о чем-нибудь очень крупнобюджетном, типа мюзиклов, да, что-нибудь такое популярное, там продюсеры есть, но в основном их нет, в принципе. Поэтому, когда вы хотите что-то поставить на сцену, то будь вы режиссер, будь вы актер, вам приходится опевать пороги в поисках финансирования, и обычно это уходит 2 года. Y lo que estaba pasando es que realmente tú no vas a pasar 2 años de tu vida como actor o como director. Si lo vas a hacer, pues que sea Shakespeare, ¿no? O si lo vas a hacer, haces Medea. O si lo vas a hacer, haces Eurípides. Es decir, no te vas a arriesgar 2 años con la obra de tu compañero de la escuela de teatro. Ну и именно с этим и связано, да, предпочтение классических авторов, потому что если на это уходит 2 года, то вряд ли ты будешь рисковать какой-то непонятной и рискованной пьесой, которую сочинил, может быть, твой однокурсник. Ты скорее предпочтешь Шекспира или там Медею или Еврипида. Entonces nadie quería montar la obra del compañero de al lado. Y a partir de esa necesidad, porque yo creo que todos los proyectos tienen que salir de una necesidad real, y creo que esto es muy importante. Поэтому никто, собственно, и не рисковал ставить произведения однокурсников, да, так условно говоря. И поэтому мне кажется, что очень важен оказался наш проект. A partir de esa necesidad es que hace 15 años creamos un proyecto de investigación de escritura contemporánea y de producción contemporánea que se llama DramaFest. Поэтому 15 лет назад мы основали то, что сегодня называется Драмафест, который как раз сосредоточен на том, чтобы поставить на сцене современные произведения современных драматургов, которые отражают современные проблемы. Este hecho de que no existan productores formados profesionalmente, sino que seamos los propios creadores los que tenemos que armar una estructura de producción, ha hecho que el propio trabajo que hacemos pase por un filtro de cuestionamiento de para qué estamos haciendo teatro. И вот тот факт, о котором я уже сказала, тот, что нет у нас профессиональных продюсеров, и актерам, и режиссерам приходится самим совершать их работу, он формирует такой своеобразный фильтр, который заключается в том, что мы постоянно задаемся вопросом, почему мы делаем то, что мы делаем. Y aquí creo que está el leitmotiv de esta plática. Yo quisiera concentrarla en todos los aspectos, en esta especie de esquizofrenia entre las necesidades creativas de los artistas y las necesidades reales de una sociedad. И я хотела бы, чтобы лейтмотивом моего сегодняшнего выступления была тема вот этой шизофрении между необходимостью художника, актера, режиссера и необходимостью зрителя, и как они сочетаются друг с другом. Porque el artista va a pensar en términos individuales, mientras que las necesidades en realidad a lo mejor no corresponden. Y cuando tú te encuentras en medio teniendo que levantar y buscar financiamiento y estructurar y convencer a la gente para apoyar un proyecto, tienes que ser capaz de ir más allá de tus propias necesidades creativas.
Художник сам по себе, то есть любой художник в широком смысле слова, актер, режиссер, он обычно сам себя выражает более индивидуально. Да? Когда ему приходится искать интерес зрителя, а кроме того еще интерес человека, который все это профинансирует, ему приходится думать немножко больше и выбираться из вот этого индивидуалистского сознания и думать, что нужно современному обществу. Claro, entonces empiezas a vivir en esta esquizofrenia. Lo primero había una necesidad real de tener un teatro vivo, un teatro local, un teatro que hablara de las problemáticas que estábamos viviendo generacionalmente y también territorialmente. И таким образом ты начинаешь жить вот в этой шизофрении и понимаешь необходимость живого местного театра, который говорил бы о современных проблемах. Entonces, yo considero que una de las razones por las que un proyecto de producción, como es un festival que se ha mantenido por 15 años, pasando por todo el mundo de diferentes partidos políticos, narcos, no narcos, momentos de más inversión, menos inversión, tiene que ver con que es un festival que cumple una necesidad real y no personal de un artista. И наш фестиваль прожил уже 15 лет, он объездил весь мир, он пережил все политические передряги, изменения политической партии, которая стоит во главе государства, больше инвестиций, меньше инвестиций, проблемы с наркомафией. И мы пришли к тому, что нужно отражать реальные проблемы, а не только наш художественный замысел. Entonces, entiendo que muchos de ustedes estudian producción y yo quisiera compartir como primer premisa, lo que les decía como centro de esta conversación, que cada vez que estás enfrentado a un proyecto de un artista, seas tú el artista o sea otra persona el artista, lo primero es analizar la pertinencia de esa propuesta. Я так понимаю, что многие из вас учатся на продюсера, и в таком случае вы знаете, что когда вы получаете какой-то проект, будь то от артиста, от того человека, который его будет ставить, или от кого-то еще, первое, что вы оцениваете, это насколько это нужно и принадлежит времени. Perdón, pero es que está permanentemente estática la imagen y no la podemos mover. У нас застряла одна картинка, и мы не можем ее поменять, извините. Okay. Bueno, спасибо. So I have to go backwards. Okay. Bueno, quisiera, una vez aclarado que es muy importante la pertinencia, la relevancia del proyecto que estás haciendo, regresar un poco al tema de que una de las... la estructura que tiene, por ejemplo, nuestra compañía y las producciones que hacemos tienen que ver con no tener una mirada de ombligo para mirar solamente lo que se hace dentro de tu país, sino compartir con otras comunidades de otros lados del mundo. Y luego, primera premisa. Y segunda premisa, intentar llegar a la gente que no va a ir nunca a un teatro. В нашей деятельности, в нашей организации мы исходим из двух предпосылок. Первое, как я уже сказала, это рассмотреть уместность и важность произведения, которое мы собираемся ставить вообще любого проекта, не мыслить с точки зрения только самих себя, выходить на какие-то другие рынки, смотреть, как это делается в других странах. Это с одной стороны. И другая предпосылка, к которой мы следуем, это идти к людям, у которых в обычных условиях нет доступа к культуре, нет доступа к театру. Entonces, lo primero que hicimos fue crear un festival que no fuera de programación de espectáculos que ya existían, sino que fuera un festival de producción, un festival que produjera escritura contemporánea. Normalmente los proyectos de escritura contemporánea publican o premian con dinero o hacen alguna lectura, pero no llevan a la escena, no producen dramaturgia contemporánea.
Так вот, фестиваль изначально мы основали не для того, чтобы возить обычную программу и нашу обычную афишу, а для того, чтобы сделать это именно продюсерским фестивалем по современным текстам. Потому что обычно что происходит? Тексты публикуются, да, или даются какие-то средства на постановку, но сама постановка на сцену не выводится. А вот мы как раз ставили именно такую цель. Entonces, el festival empezó coproduciendo, mezclando, obligando a los artistas de dos países, trabajando con un solo país invitado, los obligó a trabajar juntos en nuevas producciones. И мы начали с того, что делали такие совместные постановки, когда заставляли вместе работать актеров из одной страны, постановщиков из другой страны. Bueno, hemos trabajado en colaboración en estos formatos de colaboración internacional con muchos países, con el Reino Unido, con Alemania, con Finlandia, Australia, Estados Unidos, Argentina, España, Francia, Chile, Suiza. Мы в рамках нашего международного сотрудничества работали с очень многими странами, с Великобританией, Германией, Финляндией, Австралией, Швейцарией, Аргентиной, Чили. Y el festival realmente ha tenido un éxito muy importante, no solo en México, sino fuera de México. Фестиваль оказался очень успешным не только в Мексике, но и за ее пределами. Ganando premios como el Fringe First en Edimburgo, que es un premio muy importante, y llevando teatro en español a teatros donde nunca se había representado en español. И мы выигрывали очень престижные премии, такие как Fringe First в Эдинбурге, и мы имели возможность привести испаноязычный театр туда, где обычно испаноязычный театр не ставят. Bueno, y es un poco el contexto de qué pasa en México, cómo surgió el teatro, nosotros qué hacemos, qué es lo que nos importa. Nos importa llegar a la gente, nos importa ver qué se está haciendo en otros países en escritura contemporánea. Pero quisiera hablar ya un poco más de cuestiones técnicas de producción, de cómo se produce en México, cómo se obtiene financiamiento. Это вот вам такой контекст того, как мы работаем в Мексике, что для нас важно. Для нас важно дойти до зрителя, который сам до нас не дойдет, и смотреть, как работают в других странах. А сейчас я хотела бы перейти к каким-то более техническим деталям. Okay. Entonces, bueno, voy a hablar de cuáles son las fuentes de financiamiento en México, de dónde puedes obtener dinero la gente que hacemos teatro. Я хотела начать с того, чтобы рассказать вам о источниках финансирования, куда мы обращаемся, чтобы получить финансирование. Bueno, por supuesto está el Ministerio de Cultura, que hay en todos los países. El Ministerio de Cultura tiene varias divisiones dedicadas a la producción teatral. Una es la Coordinación Nacional de Teatro, que originalmente operaba y producía en todos los teatros públicos de la Ciudad de México, y que además en algún momento muy alegre de la historia de la humanidad también tenía un programa de giras por todo el país. Ну, значит, первое, куда мы обращаемся, это Министерство культуры. У него есть несколько подразделений. Одно из этих подразделений – это Национальный совет театров. Он занимается и продюсерством, в том числе, в основном работает в государственных театрах, и они также занимаются гастрольной деятельностью. El Ministerio de Cultura, además de la Coordinación Nacional de Teatro, tiene el Fondo Nacional para la Cultura y las Artes. Ese fondo se encarga de dar becas a los artistas de diferentes disciplinas, no solo de teatro, de todas las artes. Da becas de creación, da financiamiento para producciones, da financiación para compañías estables. Desde el Ministerio. Dentro del Ministerio está la Coordinación Nacional de Teatro, que opera los teatros y la producción a nivel federal, o sea, nacional. Y en los estados también, en la Ciudad de México y en el resto del país. Luego, el Fondo Nacional para la Cultura y las Artes es un sistema de grants, de becas específicas
para individuales, para artistas, para hacer investigación o para desarrollar proyectos. También está el Sistema Nacional de Creadores para los creadores de cierta trayectoria. Есть также у нас Национальный фонд культуры и искусств, который занимается стипендиями на создание различных постановок. Они индивидуальные, эти стипендии, и он ведет свою деятельность во всех штатах страны. И также Аурора начала говорить про национальную систему. El Sistema Nacional de Creadores. Да, национальную систему создателей театра, наверное, имеется в виду. El Sistema Nacional de Creadores es para artistas establecidos, muy reconocidos, y da dinero mensual. Son beneficios para la comunidad artística. Так вот, это национальная система для создателей, для творцов. Это система поощрения для культурных деятелей уже признанных, с определенной траекторией, и они благодаря этой системе получают ежемесячные финансовые дотации. Ok. Todo esto suena muy bonito, no es bonito. Звучит все это замечательно, но не всегда это так. Pero es una realidad en la que uno puede vivir y trabajar con dignidad. Но это уже что-то, с чем можно жить и работать. Además, esos son los grandes sistemas del Ministerio de Cultura en relación a artes escénicas. Luego está otra opción, que es, nosotros tenemos una universidad nacional, que es la más antigua de toda América Latina. Es una de las universidades más grandes del mundo, la Universidad Nacional Autónoma de México, y tiene la particularidad de tener un campus cultural gigante, uno de los grandes centros culturales y los grandes lugares de teatros y de salas de conciertos de México los maneja la Universidad Nacional. Так вот, значит, вот эти три подразделения, это все подразделения Министерства культуры. Кроме того, куда мы еще можем обратиться, это университет. Он называется УНАМ, Национальный автономный университет Мексики, самый крупный, старейший в стране. И помимо других его достоинств, есть у него такая особенность, у него очень большой культурный кампус, на котором есть большое количество площадок, и УНАМ, это название университета, очень активно на этих площадках работает. La UNAM tiene una tradición de ser los teatros en donde se lleva a cabo la vanguardia y de donde surgen las nuevas generaciones de creadores. УНАМ гордится своей традицией авангардного театра, оттуда вышло очень много известных театральных деятелей. Entonces, si tienes suerte, puedes llevar tu proyecto al departamento de teatro y la universidad produce y paga producciones de distintos tipos de artistas, no solamente de más profesionales. Los teatros no son para estudiantes, son para estudiantes de público, pero las producciones son profesionales y toda la comunidad teatral participa en esos teatros. Так вот, если очень повезет, если у тебя очень хороший проект, его можно подать туда, в УНАМ, и УНАМ может его проспонсировать или поставить. Это не проект для студентов, а это всегда профессиональные постановки, но студенты тоже могут принести туда свои работы. Entonces, esa es otra opción. Y después está el Ministerio de Hacienda. Есть также Министерство финансов. Hace alrededor de 10 años surgió una ley de mecenazgo. It's gonna be hard. Микромеценазго. Sí, краудфандинг. Извините. Да, значит, что касается Министерства финансов, где-то 10 лет назад появилась такая штука, как, ну, по сути, это краудфандинг, да, когда все понемножечку скидываются на...
что-то. Quiero compartir específicamente este modelo de producción con ustedes porque es algo que ha cambiado el cine en México y también ha cambiado el teatro. Да, и тут я хотела с вами кое-чем поделиться. Это на самом деле изменило кино в Мексике и изменило театр. Lo que sucede es que cada empresa privada tiene autorizado desviar hasta 10% de su ISR, de su impuesto sobre la renta, a un proyecto originalmente de cine. Дело в том, что каждая частная компания в Мексике может отчислить 10% своего налога на ренту на производство кинофильма. Esto no es fácil, es un proceso muy delicado porque es dinero público, al final son impuestos. Очень нелегко, на самом деле, добиться, чтобы они это сделали, потому что это, в конце концов, налоги, да, это общественные доходы. Y se hace a través de una convocatoria pública. Но это делается посредством официального созыва и розыгрыша грантов. A cada película se le pueden dar 20 millones de pesos. Каждый фильм может выиграть до 20 миллионов мексиканских песо, и это... Es como $1 millón. Это где-то $1 миллион. Y a cada obra de teatro como $100,000. А на каждую театральную постановку дают где-то примерно $100,000. Empezó con el cine y después de 4 o 5 años la ley se autorizó también para teatro. Это началось с кино, а уже года через 4 лет, через 5, это также законодательно перевели и на сцену театральную. Esto empezó hace 10 años y hace 2 años se autorizó también para música y para artes plásticas. 2 года назад эту программу, которая началась 10 лет назад, распространили также на музыку, пластическое искусство и на танец. Antes de eso, la inversión pública era de muy bajo presupuesto. А раньше общественные инвестиции, они были очень низкобюджетные. Así que la industria del cine se benefició particularmente porque a partir de eso ya existe un cine comercial masivo que antes no existía. Конечно, в первую очередь выгоду от этого получило кино, и сейчас у нас уже есть хорошее коммерческое кино, которое раньше просто не существовало. En el caso del cine se hizo para crear industria, en el caso del teatro y las otras artes se ha hecho para subsidiar el trabajo creativo. Что касается кино, то там эти средства были направлены на то, чтобы создать индустрию. Что касается театра, то они были направлены на художественный процесс и созидательную деятельность. Pero esa ha sido una fuente muy importante de financiación para todos los que trabajamos en el teatro. Но это очень важный источник средств для всех, кто работает в театре. Otra fuente de financiación en México es el Congreso. Еще один источник – это Конгресс. Directamente los diputados, como members of parliament, los diputados de la Comisión de Cultura, además de etiquetar, poner labels en todo el presupuesto del país, pueden etiquetar algunos proyectos de relevancia nacional. Так вот, в Конгрессе депутаты в комиссии по культуре могут отметить... Como label, they decide, proyectos de interés nacional. Они могут отдельно выделить проекты, которые интересны с точки зрения национальной культурной политики. De la sociedad civil. Гражданского общества. Ajá. Drama Fest, este festival, tenía dinero y tiene dinero del Congreso del país. Драмафест как раз получил спонсирование от Конгресса. También hay otros niveles de financiamiento, como son municipales, estatales de cada región del país. Есть разные уровни спонсирования, есть муниципальные, есть государственные, есть на уровне штата. Okay.
Y esa es la estructura en la que ha trabajado México por los últimos 15-10 años. И это та структура, в рамках которой мексиканский театр работает последние 10-15 лет. Hace unos meses asumió un nuevo gobierno que ha decidido cambiar completamente la realidad cultural del país y quiero hablar un poco de eso. Несколько месяцев назад, может быть, вы знаете, у нас сменилось правительство, которое хочет кардинальным образом изменить политику в области культуры. Como México es un país con muchísima corrupción, subió un nuevo gobierno que ha prometido acabar con la corrupción. Entonces, lo que es imposible, pero bueno, la promesa es acabar con la corrupción. La estrategia fue pactar con los sectores más corruptos del sindicalismo de la educación. Так вот, в Мексике очень высокий уровень коррупции, и новое правительство пообещало с ней в корне покончить. Это, конечно, невозможно, но они пообещали, что они именно этим и займутся. Es una decisión rara. И стратегия как раз начать с самых коррумпированных сфер общества. Это профсоюзы, синдикалисtas, ¿y quién más? Los sindicatos de la educación. В области образования. Профсоюзы в области образования. La otra los sindicatos de la educación en México son enormes, es la más grande cantidad de votos del país. А профсоюзы в области образования в Мексике — это очень большие организации, они на самом деле больше всего голосов на выборах приносят. Como estrategia paralela se decidió reducir el presupuesto de cultura al mínimo histórico de la historia reciente del país. И у нас беспрецедентное понижение бюджета на культуру в стране. Por suerte, mi mamá me enseñó que siempre puede ser peor. Ну, к счастью, мама моя меня в свое время научила, что всегда может быть и хуже. Entonces no estoy sorprendida. Поэтому я и не удивлена уже. Pero quiero plantear lo que está pasando para mostrar cómo la fuente de financiamiento puede modificar, una política social puede modificar completamente la manera de producir. Да, это я все к чему? К тому, что вот такая социальная политика, она может целиком и полностью изменить то, как мы производим нашу деятельность. El FONCA, el sistema de becas y de apoyos para todas las compañías, va a tender a desaparecer. Вот этот фонд, который распределяет стипендии, судя по всему, исчезнет. Se ha decidido que los artistas son una élite y se tiene que beneficiar al obrero, al trabajador y no a la élite. Также новое правительство решило, что любые артисты-художники — это такая элита, и в приоритете не они, а рабочий класс. Se ha quitado los etiquetados del Congreso de los Diputados. Все, кого ранее выделили в Конгрессе, кому выделили средства, все это упраздняется. Lo que va a afectar a más de 400 festivales en el país. И это негативно скажется на более чем 400 фестивалях по всей стране. Y hace unas semanas se dijo que se iban a quitar los estímulos fiscales. И неделю назад нам также объявили, что снимут все налоговые привилегии. Los estímulos fiscales no se quitaron, de hecho. Ну, пока не сняли эти налоговые привилегии. No sé si han visto los Óscares, pero los últimos 5 años el premio a mejor director ha sido para un director mexicano. Я не знаю, смотрите ли вы церемонию «Оскар», но, наверное, знаете или слышали, что в последние 5 лет в категории «Лучший иностранный фильм» побеждают мексиканцы. Por suerte, eso te da poder político. И, к счастью, это дает некоторую политическую власть. En cuanto dijeron que iban a quitar los estímulos fiscales que afectan la industria del cine, как только было объявлено о том, что для культуры снимут налоговые привилегии, se hizo un escándalo y se está logrando detener. Начался грандиозный скандал, и он очень успешен. Bueno,
ese es el tema de cuáles son las fuentes de financiamiento, cómo puedes acceder o no acceder. En el caso de nosotros, además trabajamos con financiamiento tanto de algunas regiones del país como de algunos bancos, como de algunos países con los que colaboramos. Ну, вот это коротко об наших источниках финансирования. На моей практике мы в плане финансирования сотрудничали с регионами, с банками, а также с другими странами, с которыми у нас было совместное производство. Y tenemos muchísimos años haciendo PR y lobby en muchas instancias, con lo cual esperamos sobrevivir. И мы постоянно ведем пиар и лоббирование, чтобы выжить. Pero hay que hacer mucho PR. Но надо очень много заниматься пиаром. Hay que tomar café con gente muy extraña. Приходится пить кофе с очень странными людьми. Mucha gente. С очень большим количеством странных людей. Una recomendación: no hablar de negocios antes del postre, hasta que llegas al postre. Рекомендация для работы в Мексике: не говорите о делах, пока вы не дойдете до десерта. En el postre, ya. Вот на десерте уже можно. Esa es una recomendación muy importante de producción. Очень важный совет для продюсеров. Ahora, nosotros en 2015 creamos una versión de movilidad internacional y nacional de teatro contemporáneo mexicano que se llama Drama Fest El Movimiento. В 2015 году мы создали такую международную и национальную единицу, скажем так, это драма-фест в движении, то есть это передвигающийся. Eso también obtenía fondos del Congreso y esperamos que lo siga obteniendo, pero está muy difícil. Он тоже этот проект получал спонсирование из Конгресса. Мы надеемся на продолжение этого спонсирования, но сейчас пока это очень сложно стало. Específicamente, el Congreso asigna el presupuesto, pero ahora el Ministerio de Cultura ha dicho que, además de que lo asigne el Congreso, ellos tienen que dar el visto bueno. Конгресс выделяет средства, но Министерство культуры теперь заявило, что мало того, что Конгресс выделяет, теперь еще и Министерство культуры должно одобрить это выделение средств. Pero antes de esto, de 2015 a 2018, esos 3 años, DramaFest tuvo fondos del gobierno para llevar teatro mexicano a nivel internacional y para mover teatro mexicano contemporáneo dentro del propio país. Но с 2015 по 2018 год таких проблем не было. Мы получали спонсирование от правительства и возили мексиканский современный театр как по стране, так и за ее пределами. A nivel nacional, DramaFest paga prácticamente todo, paga los traslados de las personas, paga los traslados de la carga, paga los fees, los cachés del show, y las ciudades que reciben las obras solamente pagan alojamiento, alimentación y los costos del teatro. На национальном уровне нам оплачивали вообще все расходы, все передвижение, проживание и все остальное, связанное с непосредственно шоу. На международном уровне нам оплачивали размещение, питание и непосредственно то, что с нас брал местный театр. A nivel internacional, DramaFest solo paga los traslados de la carga de la gente y algunas modificaciones o elaboración de producción en las ciudades, y el país que nos invita paga los fees, alojamientos y alimentación. Да, на международном уровне они нам оплачивают перемещение, а уже приглашающий нас театр берет на себя остальные расходы. Es un proyecto que ha sido tremendamente exitoso. Это очень успешный проект. Y que por lo tanto esperamos que no lo aniquilen. Поэтому мы очень надеемся, что его не уничтожат. Sobre todo porque el gobierno no tiene proyectos de movilidad ni nacional ni internacional. Главным образом потому, что у правительства нет других таких подвижных проектов.
Entonces, nosotros, por ejemplo, cuando ustedes van a una embajada en cualquier lado del mundo, lo más probable es que la embajada, a diferencia de lo que uno cree, nunca va a tener fondos para apoyar tu proyecto. Если вы, например, в другой стране идете в посольство, посольство, даже если вам кажется иначе, у него не будет средств, чтобы ваш проект проспонсировать. Lo normal es ir al Ministerio del Exterior o al Ministerio de Cultura. А куда нужно идти? Нужно идти в Министерство культуры или в Министерство иностранных дел. Nosotros inventamos esta figura de producción en movilidad que era obtener dinero directo para nosotros gestionar a muchas compañías. DramaFest mandó de gira con este dinero a muchas compañías, no solo nuestra. И наша цель состояла в том, чтобы получать от этих институтов, от министерств спонсирование напрямую, чтобы уже его распределять между небольшими компаниями в рамках DramaFest. De alguna manera le hacemos el trabajo al gobierno. И на самом деле мы занимались той работой, которую должно было брать на себя правительство. Y bueno, esperamos que poder seguir operando así. Мы надеемся, что мы сможем продолжить так работать. Ahora, eso en cuanto a cómo funciona el país, de dónde puedes obtener recursos, cómo era antes, cómo va a ser ahora, no lo sé, pero se ve chungo. Да, значит, это вот просто, чтобы вы понимали, как это все в Мексике работает, откуда можно получить спонсирование, как оно будет теперь не очень понятно, все как-то очень мутно. Okay. Ahora quisiera hablar un poquito de ya la operación, cómo se produce teatro. Suponiendo que de alguna de todas estas maneras tienes el dinero, ¿cómo se produce el teatro? Теперь, что касается непосредственно театральной деятельности. Вот, допустим, вы получили спонсирование, да, как вы будете производить? Existen varias áreas de producción. En cada país pueden tener variación. En mi experiencia no es tanta variación, pero cada país lo divide de una manera distinta. Есть несколько сфер, в которых можно работать. В каждой стране они разные. La primera, por supuesto, es el productor general, que es básicamente el que consigue el dinero, el que toma el café con la gente extraña. Первая здесь фигура — это, конечно, продюсер, генеральный продюсер. Это человек, который пьет кофе со странными людьми. Esa persona normalmente es el diseñador de la producción, es el que diseña qué es lo que se va a hacer y por qué. Это такой своеобразный дизайнер проекта, который решает, что это будет и как это будет выглядеть. Esa persona es la que tiene que hablar con el artista y ver si lo que le está proponiendo es razonable y pertinente o no. Именно этот человек будет говорить с театральными деятелями, чтобы понять, насколько это нужно или не нужно. Esa persona engorda y duerme mal. Этот человек постоянно толстеет и плохо спит. Luego, la siguiente persona es el productor ejecutivo. Следующий человек — это исполнительный продюсер. El productor ejecutivo duerme más, pero no, duerme poco, pero mejor. Он спит мало, но лучше. El productor ejecutivo es el que cuando el productor general consigue el dinero, el productor ejecutivo es el que se encarga de utilizar el dinero de la manera más eficaz para desarrollar una producción. Чем занимается исполнительный продюсер? Он ждет, пока генеральный продюсер получит спонсирование, и он уже занимается тем, что использует это спонсирование эффективно. Luego está el administrador o gestor. Следующий — это администратор или менеджер. Esa es la persona que acaba en la cárcel si lo hace mal. Это тот человек, который сядет в тюрьму, если все пойдет не так. Porque esa persona es el representante legal normalmente. Потому что он же обычно и законный представитель всего проекта. Esa es la persona que hace el dossier después de que el otro se tomó el café con la persona extraña. Это он ведет отчет после того, как генеральный продюсер с кем-то попил кофе. Y es la persona que hace la rendición de cuentas.
и это он отчитывается по счетам. Supongo que aquí es igual, pero en México es un infierno la rendición de cuentas. Я думаю, что у меня есть подозрение, что у вас это примерно то же самое, но, в общем, в Мексике отчитываться по счетам — это просто ночной кошмар. Es completamente absurdo y imposible de cumplir. Бухгалтерия абсурдна и невообразима. Los gobernantes roban millones y millones y millones de euros y a ti te hacen sacar fotografía de la actriz sosteniendo el vaso que compraste de 2 euros. На государственном уровне чиновники воруют просто миллионами, а тебя заставляют фотографировать актрису со стаканом воды, потому что этот стакан ты купил за 2 евро. Tienes que demostrar que realmente la actriz usó este vaso en escena. И тебе нужно доказать, что актриса использовала этот стакан в этой самой сцене. Yo no tendría problema de hacerlo si viviera en Noruega. No tendría problema de demostrarlo si viviera en Noruega. Если бы я жила в Норвегии, у меня не было бы проблем с тем, чтобы это доказать. Pero en un país en el que todo el mundo se roba todo, es bastante ofensivo que te hagan comprobar el vaso. Но у нас-то не Норвегия, понимаете, и просто ужасно обидно и несправедливо, что в стране, в которой крадут миллионы, тебя заставляют делать фотографию стакана за 2 евро. No los quiero aburrir con esto, pero de verdad es una pesadilla. Я не хочу вас утомлять этой темой, но просто, правда, это кошмар. Por lo tanto, el gestor administrador tiene una vida muy dura. Поэтому администратору приходится очень тяжело. Normalmente es gente optimista y amigable. Обычно это приятные, оптимистичные люди. Lo que a mí me da mucha pena. И мне их очень жаль. Y bueno, después de esa pobre gente está el productor técnico. После этого страдальца следующим следует технический продюсер. Para nosotros el productor técnico es una especie de stage manager, pero más sofisticado. Для нас это такой стейджмен, но более сложный. Más sofisticado porque participa en el diseño y en la elaboración del presupuesto y no es solo un operador técnico. Почему более сложный? Потому что это не только технический работник, да, он также участвует в разработке бюджета. Esa persona es la alegría más grande del que toma el café con la gente extraña. Его больше всего любит генеральный продюсер, который пьет кофе со странными людьми. Porque esa persona puede hacer que un proyecto sea viable con el dinero que hay o no sea viable con el dinero que hay. Потому что этот технический работник тебе говорит, насколько можно с вот этим спонсированием, то есть насколько можно поставить эту постановку или нельзя. Particularmente en una época de alta tecnología, esa persona hace la diferencia entre lo que se puede hacer y lo que no se puede hacer. Кроме того, в наши времена высоких технологий он также еще скажет с технической точки зрения, что сделать можно, а чего сделать нельзя. Esas son las áreas de producción. Por supuesto está el área de difusión, el que toma el café hace el PR, pero luego también el área de difusión hace otro nivel de PR con medios de comunicación y con influencers, social media y toda la parte de redes sociales. Это что касается непосредственно производства, есть еще также пиар. Ну, то есть понятно, что своеобразным пиаром занимается вот этот самый человек, который пьет кофе, но есть еще отдельный пиар, который касается распространения уже готовой продукции, да, и здесь уже подключаются масс-медиа, используется все возможное влияние, социальные сети и контакты. Últimamente nosotros somos muy malos haciendo la parte de redes sociales y de influencers. Мы на самом деле плохо работаем в этом плане, плохо работаем с соцсетями и так или иначе с нашими контактами. Somos malos porque el mundo va cambiando demasiado rápido y no vamos a la velocidad a la que tendríamos que ir. Мы просто не успеваем за тем, как быстро все это развивается, поэтому мы недостаточно хорошо работаем в соцсетях.
Ahora en lugar de medios de comunicación tienes que invitar a youtubers que no tienen la menor idea del teatro ni les interesa, pero tienen mucha gente que lo sigue. Y además de youtubers tienes que invitar a unos personajes que no sé si existen aquí, que se llaman influencers. ¿Existen los influencers? Да. То есть, мы, например, когда мы это делаем, нам нужно поговорить, например, с ютуберами, да, мы сами не знаем, чем эти люди занимаются, но они не знают вообще, что такое театр, да, но они полезны. И кроме того, есть еще, я не знаю, вот если это в России, люди, которые называются influencers. Сейчас почти во всех организациях есть специальное лицо, которое именно эту функцию выполняет. То есть вот эту информацию передает, распределяет по соцсетям, там, на других площадках. Ты везде сейчас используешь? Sí. En México igual, pero lo hacemos mal. В Мексике тоже, но мы плохо это делаем. Porque le tienes que dar canapés y lo tienes que tratar muy bien y es difícil saber quién es porque va cambiando. De 2 meses a 2 meses, un influencer puede bajar y otro puede subir. Es un código complejo para nosotros. Это сложно, потому что буквально там каждому нужно раздать по канапешке, да, нужно следить, у кого сейчас, кто сейчас поуспешнее, кто менее успешный, там каждые 2 месяца у них меняется количество подписчиков, и с этим нужно работать, сложно. Это какие-то коды, которые нам недоступны. Pero lo vamos a lograr mejorar. Но мы стараемся, мы над этим работаем. Como todo en la vida es cuestión de encontrar un código. Как и все в этой жизни, здесь просто нужно найти ключ к коду. O varios, o una mezcla. Или к нескольким кодам, или к смеси кодов. Entonces, nosotros, me imagino que esto que estoy diciendo debe ser muy similar a Rusia. Es decir, nosotros tenemos esta estructura de producción, estos financiamientos, estas maneras de vincularnos con los públicos. Pero tenemos algunas cosas extrañas que les quiero compartir que estoy segura que no tienen aquí, que es el teatro que nosotros hacemos para llegar al público que nunca va a ir al teatro. Я так понимаю, что все, о чем я до сих пор говорила, да, про финансирование, о проблемах, которые мы встречаем на этом пути, о том, как добиться какой-то связи со зрителем, я думаю, что, в принципе, в России это примерно так же, да, и вам эти проблемы знакомы. А сейчас я хотела вам рассказать о чем-то, что есть только у нас, а это то, как мы выходим на зрителя, который сам к нам не придет. So it's going to be, I'll put it, okay, yeah, no, it's okay. El Festival Iberoamericano de... Okay, so this is one of the production formats perdón. Es que was talking. Okay, este es uno de los sistemas de producción que diseñamos hace ya muchos años. Son unos mecanismos de monólogos que ya que el público no va al teatro, nosotros vamos al público. Если гора не идет к Магомеду, Магомед идет к горе. Если зритель к нам не идет, мы идем к нему. Это то, что мы придумали несколько лет назад. Esto se llama el Festival de Burbujas. Se hace dentro de Drama Fest y es específicamente para ver historias de alrededor de 20-30 minutos en cada vez. Это такие монологи, которые ведутся внутри пузыря, который вы сейчас перед собой видите. Все это происходит в рамках Drama Fest, и каждая из историй монологов в пузыре длится 20-30 минут. Lo pongo porque es más fácil verlo que explicarlo. Я оставляю видео, просто чтобы вы посмотрели, потому что это проще увидеть, чем я вам сейчас буду объяснять, что там происходит. Esto es en el Festival de Teatro de Colombia, que es el festival más grande de América Latina. Это самый крупный в Латинской Америке театральный фестиваль в Колумбии. Drama Fest llevó Las Burbujas con 6 historias distintas. Drama Fest привез на него вот эти пузыри с 6 разными монологами. Obviamente no van a entender nada, así que voy a quitar el sonido, pero es para que lo vean.
Поскольку вы все равно сейчас не поймете, что она там кричит из пузыря, я звук уберу и вам расскажу. Ok. Ese es uno de los formatos que hemos diseñado para poder llegar a la gente que no va a pisar un teatro. Otro formato es el karaoke, pero no tengo imágenes del karaoke a la mano, se quedaron en un mail que nunca despegó. El karaoke es un mecanismo de dramaturgia que ponemos en el metro. Вот этот пузырь, это такой формат, который мы сами придумали, мы им очень гордимся. Кроме того, у нас еще есть другой формат выхода на зрителя, обычно нам недоступного, это формат караоке. Я бы сейчас вам поставила картинку, но она затерялась где-то в чертогах моего мейла. Но, значит, как это работает? Это работает в метро. Esto funciona de la siguiente manera, es una cápsula en la que entran dos personas del público, en este caso usuarios del metro. В общем, это такая капсула, кабина, в которую входят два человека одновременно. Это обычно просто пассажиры метро. Les damos un kit de audio con micrófono y audífonos. Мы им даем набор из наушников и микрофона. Y les damos a elegir escenas de teatro contemporáneo de 10 minutos. И мы им даем на выбор сценки современного театра где-то длиной по 10 минут. Con algo de atrecho. Utilería, atrecho. Atrecho, utilería, props. С реквизитом, да, мы им даем еще и реквизит. Y es el público el que hace las escenas. И вот эти пассажиры случайные, они разыгрывают эти самые сценки. Es muy divertido ver al público haciendo las escenas. Поверьте, очень увлекательно это занятие, смотреть, как неподготовленные люди разыгрывают эти сцены. Como es divertido en el karaoke oír a la gente cantando las canciones. По этому принципу и работает караоке, да, всегда забавно посмотреть на людей, которые поют. Pero para nosotros es una herramienta didáctica para acercar el teatro contemporáneo al público. Но для нас это дидактический материал и способ приблизить простых людей к театру. Luego hay quien tiene crisis histérica de llanto y así se descubren actores a la mitad del proceso. Есть люди, которые посреди представления впадают в истерику и слезы, а потом внезапно открывают в себе актерский талант. Y la tercera cosa sí tengo imágenes, las voy a buscar. En una feria de libro nos invitaron a diseñar un proyecto escénico y diseñamos un proyecto en un autobús que lo que hacía era llevar al público sin que el público se diera cuenta. Recogíamos al público en un centro comercial, en un mall. Нас как-то пригласила книжная ярмарка, чтобы мы у них провели какой-нибудь проект. И, в общем, мы собирали людей по торговым, по шопинг-центрам, по торговым центрам. Este es el autobús. В автобус, вот такой автобус. La obra se llama El Iconoclasta. Он называется «Иконокласта». Y sucedía dentro del autobús. Es una obra muy kitsch. Вот посмотрите, вот такая странная была там сцена. Los personajes estaban incrustados en un retablo barroco. Там персонажи сидели за таким очень барочным столом. Y como pueden ver, el público va en el autobús. Pero lo que nosotros hacíamos era recoger gente que estaba comprando en un mall y llevarla a la feria del libro sin que se diera cuenta. Это был очень странный проект, потому что нам нужно было забрать людей, которые только что там совершали покупки в торговом центре, и привести их на книжную ярмарку так, чтобы они не заметили этого. Es una estrategia cultural en la que al mismo tiempo representas una obra, la gente ve la obra, o sea, tiene una doble virtud. La gente ve la obra y aterriza en una feria de libro.
Это такая целая культурная стратегия, когда вы умыкаете людей, заставляете их смотреть театральные представления, а потом еще и приводите на книжную ярмарку. Probablemente aquí no es necesario porque la gente naturalmente lee y naturalmente irá con gusto a este tipo de actividades, pero en un país con la historia que yo les he explicado, nosotros tenemos que recurrir a muchos modelos alternativos de elementos teatrales para poder acercarnos a ciertos sectores del público. Может быть, в России вам, конечно, не приходится умыкать людей, чтобы заставить их посмотреть театральную постановку и почитать книжки, и вы все действительно очень много читаете, но в Мексике приходится вот к таким альтернативным способам прибегать, чтобы показать людям, как это прекрасно. Entonces, esto les da un panorama más o menos general. Teatro de Babel, que es nuestra compañía, no es lo más representativo a lo mejor porque hemos roto con algunos esquemas y hemos hecho propuestas distintas. Вот о нашем проекте. Театр Бабель в этом плане может быть не самый такой репрезентативный, потому что мы делаем то, чего других не делают, и мы порываем шаблоном. Pero es una compañía que sí ha logrado establecer un diálogo con los artistas teatrales de muchos países. Но нам удалось работать с театральными деятелями разных стран. Ha hecho la diferencia porque de hace 15 años que empezamos ahora ya mayoritariamente las obras que se montan son de escritura contemporánea del compañero de la escuela. И мы действительно очень много изменили в театральном производстве нашей страны, потому что, как я говорила, за 15 лет произошло вот это очень большое изменение, и теперь действительно в основном ставятся современные пьесы, которые мог написать наш собственный однокурсник. Hemos conseguido cambiar una realidad. Мы поменяли в этом смысле реальность, изменили. Y no hemos logrado llegar a públicos que nunca van a ir al teatro, pero por lo menos hemos podido tener algún contacto y que gente que nunca en su vida hubiera tenido cercanía con el teatro tenga cercanía con el teatro. И я не могу, конечно, сказать, что мы привели обычно не ходящего в театр зрителя, что мы его привели в театр, но во всяком случае мы добились какого-то контакта, и мы сами на этих людей, на этих зрителей вышли. En esta nueva etapa del país en el que la relevancia de la cultura, de la alta cultura, el teatro está considerado dentro de la alta cultura, está puesta en duda, nosotros vamos a pelear por defender la calidad artística y la pertinencia del teatro. В современных условиях, когда театр был объявлен высокой культурой, которой не нужна никакая помощь, и вообще вся эта высокая культура была поставлена под сомнение, мы, конечно, будем бороться за то, чтобы театр продолжал свое существование и развивался. Y bueno, es un panorama muy general sobre cómo trabajamos tanto en México como en Teatro de Babel, y quisiera dedicar la siguiente parte de la charla a contestar preguntas si es que las hay. Вот такова общая панорама того, как мы работаем в Мексике, а следующую часть своего выступления я хотела бы посвятить ответам на вопросы, если они есть. Спасибо большое, Аврора. Смотрите, мы поговорили, чтобы суммировать то, о чем мы говорили, мы поговорили с вами об общей ситуации в Мексике, о том, каким образом происходит финансирование, о том, каким образом проходит продакшн и какие бывают постановки разные на примере театра, в котором работает Аврора. Поэтому, если появились какие-то вопросы, я с удовольствием вам дам микрофон. Поднимайте, пожалуйста, руку. Если пока все думают, у меня есть вопрос. Espero no haberlos aterrorizado. Я надеюсь, что я вас не испугала. Вы сказали, что Министерство культуры теперь должно одобрять заявки, которые раньше просто принимал Конгресс. Правильно ли я понимаю, что это цензура? И есть ли цензура в Мексике?
Congreso, eso quiere decir que ¿qué es eso? Esto en cierta manera es censura y se puede comentar sobre la censura en México. Supongo que están familiarizados con la palabra hegemonía. Я думаю, что вы понимаете, что такое гегемония. Y con la palabra autoritarismo. А также авторитаризм. Por primera vez en la historia, de manera absolutamente democrática, llegó un gobierno que tiene todo el poder en el país. Впервые, может быть, в истории страны совершенно демократическим способом к власти пришла сила, которая имеет всю полноту власти в стране. La presidencia de la República, todo el Congreso, abrumadoramente de manera mayoritaria, todo el Congreso. Это президент, это большинство Конгресса, абсолютное большинство. La mayoría de las gobernaturas de las diferentes regiones del país. Большинство правительств штатов. Con lo cual es un régimen vertical. Поэтому это вертикальный режим. Antes de eso, el poder estaba dividido en diferentes partidos. Раньше власть была как-то распределена между несколькими партиями. Y uno podía dialogar con diferentes sectores del gobierno. И можно было вести диалог с разными секторами правительства. Podías pedir al Ministerio de Cultura un apoyo y si no te lo daban podías pedir al Congreso y si no te lo daban podías pedir al gobierno local. Можно было пойти поговорить с Минкультом, если они не давали помощь, можно было обратиться в Конгресс, если те отказывались, можно было пойти к местным властям. El problema con el poder absoluto es que solo hay un lugar al que vas a poder pedir el dinero. А проблема с абсолютной властью заключается в том, что осталась только одна инстанция, к которой ты можешь пойти за деньгами. Entonces, la primera medida que se tomó fue desaparecer la autonomía del Congreso para decidir el dinero de cultura. Поэтому первой мерой правительства стало истребить власть Конгресса там, где этим могло заняться Министерство культуры. Se decidió que todo el dinero se va a decidir a través del poder ejecutivo, que es el poder del ministerio. Было решено, что это будет решать исполнительная власть, то есть министерство. Esto genera una pregunta en relación a qué es la censura. Поэтому появляется вопрос, что такое цензура. Cada gobierno tiene derecho a tener una idea de cultura, de lo que es la cultura. У каждого правительства, конечно, есть свой взгляд и право на взгляд того, что такое культура. El problema es cuando solo hay lugar para una idea de lo que es la cultura. И это не проблема, а проблема заключается в том, когда они говорят о том, что в принципе может быть только один взгляд на то, что такое культура. Incluso si tú estás de acuerdo con esa idea, es peligroso que solo haya espacio para una opinión sobre qué es la cultura. И даже если ты согласен с этим официальным мнением, все равно очень опасно, когда это мнение только одно в стране. Y es lo que pasa con el absolutismo. A nosotros nos toca el cambio porque el Congreso ya había asignado el presupuesto a Drama Fest, al proyecto de movilidad. Так всегда бывает с абсолютизмом. Нам досталось жить в эту эпоху перемен. Вообще-то Конгресс уже принял решение о спонсировании Драма-феста. Nos han llamado por teléfono a mí en lo personal para decirme que no tenemos el dinero, pero que se lo pidamos al ministerio otra vez y si a ellos les parece bien, nos lo vuelven a dar. Нам позвонили из Конгресса и сказали, что они не могут нам сейчас дать эти деньги, что мы должны обратиться в Министерство культуры. Если Министерство культуры одобрит, тогда они снова эти деньги нам выделят. Aunque nos den el dinero, a mí me parece peligroso. И даже несмотря на то, что они, скорее всего, нам дадут эти деньги, мне кажется, очень опасной сама ситуация. Porque no permite la diversidad de ideas. Потому что при такой системе не может быть разнообразия идей. Y eso es censura. Это и есть цензура.
bajo la premisa del combate a la corrupción. И все это под предлогом борьбы с коррупцией. Sí había mucha corrupción en el Congreso, Конечно, в Конгрессе много коррупции, pero había corrupción en todos lados. но везде много коррупции в Мексике. Y en torno a la censura quiero comentar también un tema que empezó cuando trabajamos con Estados Unidos, pero que me ha ido llamando la atención porque yo creo que es algo mundial. Что касается цензуры, хотела вот еще рассказать кое о чем, с чем мы столкнулись, когда мы работали с Соединенными Штатами, потому что мне кажется, что эта тенденция обретает постепенно глобальный характер. Está la censura política, que es muy fácil de identificar. Es una censura que viene de un régimen y que tiene unas ciertas claves. С одной стороны, есть политическая цензура, да, которая идет от определенного политического, задается определенным политическим режимом, и у нее есть свой код. Pero luego hay una censura que tiene que ver con la libertad. Но с другой стороны, есть цензура, которая имеет отношение к свободе. Cuando trabajamos con Estados Unidos nos dimos cuenta que casi ya no se puede hablar de nada en el teatro porque todo ofende a una comunidad. И когда мы работали с Соединенными Штатами, мы вдруг поняли, что в театре нельзя говорить уже ни о чем, потому что о чем бы ты ни говорил, кого-нибудь это обязательно оскорбит. Todo es políticamente incorrecto. Все политически некорректно у них. Shakespeare no hay manera de hacerlo. Шекспир не политкорректен. Shakespeare ofende a toda la humanidad, Он вообще оскорбляет человечество. particularmente a las mujeres, Особенно женщин, pero a los judíos, евреев, a los afroamericanos. афроамериканцев. No hay manera con Shakespeare. Нельзя ставить Шекспира. Y eso nos plantea un problema ético y estético. И тут появляется такая этическая и эстетическая проблема. Porque el teatro habla del horror humano. El horror humano. Потому что театр говорит об ужасе среди людей. De la belleza también. И о красоте. Pero habla mucho del horror humano. Но говорит очень много и о несчастьях человеческих. Y el horror humano es muy políticamente incorrecto. А человеческий страх, он сам по себе политически некорректен. Ricardo III, discapacidad. Ричард Malformación. III, совершенно невозможно его поставить, нельзя. Es imposible. Нельзя. Y esa es una neocensura. И это такая неоцензура. Entonces, digamos que estamos como en una especie de sándwich entre la censura del Estado, que da dinero público, y la censura social de no ofender a la gente. И мы таким образом оказываемся в центре сэндвича или бутерброда. У нас, с одной стороны, нас подпирает государственная цензура, а с другой стороны, нас подпирает социальная цензура. Yo pertenezco a la Liga de Mujeres de Teatro y estoy muy preocupada. Я, как человек, который принадлежит к Лиге женщин театральных деятелей, очень обеспокоена этой ситуацией. Porque siento que se nos viene una nueva Inquisición. Потому что мне кажется, что это какая-то новая волна инквизиции. En el que vamos a ser juzgados por hablar de temas básicos. В которой нас будут судить за то, что мы говорим о самых основных человеческих темах. Es una realidad, creo que mundial, creo que lo viven aquí también. Я думаю, что это глобальная тенденция, и наверняка вы тоже с этим сталкивались. Thank you. Появились ли вопросы? Вон я вижу руку. Pues lo hago en español y mejor, ¿no? O sea, tengo una pregunta en lo que se refiere a la dramaturgia que tenéis. O sea, ¿hay dramaturgos que escriben para el teatro ahora? O pues, ¿cómo es el porcentaje de las obras que tenéis en el teatro? ¿Y qué temas son más populares en la dramaturgia ahora?
Да, что касается, я перевожу для остальных, что касается драматургии мексиканской, каков процент современных мексиканских драматических постановок в театре? Yo creo que en el teatro público, el teatro que se hace con dinero público, el porcentaje de dramaturgos mexicanos que se producen ya llegó al 50, si no es que el 60%. Esa es una diferencia muy grande. Hace 15 años, antes de que existieran proyectos como el DramaFest y otras iniciativas que ha habido, yo creo que era un 80% de extranjeros, 20% de escritores mexicanos contemporáneos. В театрах на государственном спонсировании современные мексиканские авторы занимают где-то 50-60% сейчас. И это огромное изменение по сравнению с ситуацией 15-летней давности, когда 80% того, что ставилось на сцене, это было иностранные произведения, и где-то 20% это были современные мексиканские произведения. Esto tiene que ver con que DramaFest, pero otras instituciones también invierten en que se produzca teatro contemporáneo. El arte contemporáneo es muy arriesgado, en cualquier ámbito es arriesgado. No es lo mismo, el clásico no lo es porque ya se comprobó durante 400 años, durante 2400 años. Si tú vas a montar Eurípides, son 2400 años que se ha reiterado que el señor escribía bien. Как это случилось, это, в общем, заслуга, с одной стороны, Драмафеста, с другой стороны, других учреждений, которые над этим работают, над тем, чтобы было больше современных мексиканских авторов. Но вы же понимаете, что любая современная постановка — это своеобразный риск. Классика, она такая надежная, да, потому что вот 400 лет назад ее написали, она до сих пор еще жива, значит, ее можно ставить и нужно ставить. И если вы вообще ставите Еврипида, то 2400 лет это, а не 400, и все эти годы Еврипид был очень надежным театральным автором. Pero tu compañero de la Escuela de Arte de Moscú no sabemos. Да, и твой однокурсник с Еврипидом может и не сравниться. Pero hay que darle la oportunidad. Но ему же надо дать возможность. Y DramaFest y otros proyectos dan esa oportunidad. А Драмафест и другие подобные проекты такую возможность дают. Еще вопросы? Pero quizás cabe la posibilidad de que si se producen las obras de dramaturgos extranjeros, ellos no, digamos, abogan por los temas de interés de la sociedad mexicana. Si se pusiera en escena más obras mexicanas, quizás llegarían más fácil al público. Если ставятся международные авторы, если ставятся иностранные авторы на мексиканской сцене, правда ведь, что они могут и не поднимать мексиканские проблемы, или проблемы, которые волнуют мексиканское общество? Yo después de 15 años de colaboración internacional creo que una buena obra escrita en Finlandia, escrita en Rusia, escrita en Argentina o escrita en México va a llegar al público. За 15 лет опыта работы с иностранными театрами я знаю, что хорошее театральное произведение хорошо пойдет на любой сцене, будь то финское, австрийское, мексиканское, британское, какое угодно. Pero me parece de vital importancia que se monte y se produzca la escritura local porque efectivamente tiene la pertinencia de hablar de los temas del momento. Esto es polémico porque, por ejemplo, el día de hoy en México, de los textos que llegan a DramaFest, que es un open call para que lleguen los textos a DramaFest, la gran mayoría, los temas son narco, violencia, crimen organizado.
Мне, с другой стороны, кажется чрезвычайно важным иметь на сцене отечественного производителя, потому что, конечно, он очень хорошо знает злобу дня, именно нашу отечественную. Но, понимаете, с другой стороны, тоже тут это такой спорный момент, потому что в большинстве своем те мексиканские современные произведения, которые сейчас ставятся, они поднимают одни и те же вопросы. Это проблема наркоторговли, это насилие во всех его видах в Мексике. Pero la gran paradoja es que el público está harto de esos temas porque está rodeado de esos temas. А парадокс заключается в том, что зрители больше не могут об этом слышать. Они слышат это везде, они уже по горло этим сыты. Porque todo el día estás rodeada de sangre, muerte y destrucción. Потому что каждый день у тебя вокруг кровь, смерть и безумие. Entonces, ¿qué haces? No puedes no montar, no darle voz a los escritores que están hablando de lo que está pasando. И что тогда делать? То есть либо ты перестаешь обращать внимание, давать возможность тем авторам, которые все еще поднимают эти проблемы. Pero tampoco puedes hablar de la guerra de Troya durante la guerra de Troya. Но нельзя же в то же время говорить о Троянской войне во время Троянской войны. La gran relevancia del teatro griego es que hablaba de la guerra de Troya muchísimo tiempo después de que sucedió. Греческий театр, например, был таким успешным, потому что о Троянской войне он говорил через много лет после того, как она случилась. Es un gran conflicto de intereses para nosotros tomar las decisiones sobre cuáles son los temas, porque hay temas recurrentes en la escritura, cuáles son los temas que nos interesan, por qué nos interesan, cómo se reflejan en los temas que se están escribiendo en otros países. И для нас, конечно, это конфликт интересов. Очень сложно выбирать среди повторяющихся в наших произведениях тем, выбирать то, что будет актуально, злободневно, то, что будет отражаться также и в произведениях зарубежных авторов. El año pasado el tema recurrente fueron las madres. Y yo decía que si hubiera una sociedad de madres nos demandarían por el festival. В прошлом году, например, стала очень популярная тема матерей и материнства. И я даже подумала, что если бы что матери, в принципе, могли нас и засудить за некоторые постановки во время фестиваля. Todos los textos suizos y los textos mexicanos tenían una recurrencia en el núcleo de la familia como fuente de todos los problemas. Потому что как швейцарские, так и мексиканские постановки, наши общие и по отдельности, так или иначе возводили огромное количество современных проблем к семье и к роли родителей. De diferentes perspectivas, pero mismo tema. Это были всегда разные какие-то углы обзора, но всегда одна и та же тема. Y eso siempre nos llama la atención. Это всегда привлекает наше внимание. Y sí hay mucha diferencia temática en cada país con el que trabajamos. Cada país, en mi opinión, y es una opinión muy personal, tiene recurrencias temáticas. И в каждой стране, согласно моему опыту, есть какие-то свои более частые злободневные темы. Y maneras de hacer teatro distintas. И, соответственно, в каждой стране театр творят по-разному. Por ejemplo, esto lo digo mucho porque es muy representativo. Nosotros empezamos trabajando con el Reino Unido. Я очень часто привожу этот пример, мне он кажется очень в этом плане значимым. Мы работали с Великобританией. Y cuando empezamos a trabajar con Alemania, los alemanes nos decían, nosotros no hacemos el teatro que hacen los ingleses. А когда потом мы стали сотрудничать с немцами, они сказали, так, мы не работаем так, как работают англичане. Y en una reunión en el Instituto Goethe estábamos tomando canapés y decían, en la página del Goethe puedes encontrar lo que sea. Y yo dije, sí, menos esperanza. Когда мы были в институте Гёте и там что-то закусывали, что-то ели, немцы хвалились, что у Гёте, ты в любом произведении Гёте ты найдешь все, что угодно. А я говорю, да, кроме надежды. Y los alemanes se reían y decían que sí, que era verdad, que ellos no querían ir a ver una comedia, se les hacía poco
poco alimento para el alma, que ellos ir a ver una comedia sentían que no habían ido al teatro. И немцы говорили, да, действительно это так, нет у них надежды, и не хотят они идти смотреть комедию, понимаете, потому что это недостаточная пища для души, им нужно вот загрузиться как следует. Y luego los alemanes me preguntaron, Aurora, ¿con quién vas a hacer el festival? Y yo les dije, con Estados Unidos. Y me dijeron, pero ellos tienen un teatro. Когда немцы меня спросили, Аврора, ты с кем в следующий раз собираешься сотрудничать, и я сказала США, они сказали, да, у них есть театр. Y cuando los ingleses me dijeron, ¿con quién vas a trabajar? Y les dije, con los alemanes, me dijeron, uy, ellos están sentados en la butaca esperando la muerte. А когда я говорила с британцами по тому же самому вопросу, и следующие на очереди были немцы, англичане, узнав об этом, сказали, господи, да они же сидят на стуле и ждут смерти. Y así es todo el tiempo. Con Francia, todo es sobre la pareja de largo aliento. Pareja de muchos años de convivencia. Во Франции, например, любимая тема — это отношения в паре, причем в паре, которая очень много лет прожила вместе. Con Australia todo tenía que ver con viajes y con inmigraciones. В Австралии главная тема — это путешествие и миграция. Suena un compendio de lugares comunes, pero es verdad. Может быть, это звучит, конечно, довольно так посредственно, клишированно, да, но вот так и есть. Y para nosotros el interés es, además de promover que se escriba en México de la violencia o de lo que quiera escribirse, pero que también se mire a otras escrituras y a otros temas. Y de pronto una madre escrita por Gorky va a ser muy cercana a una madre mexicana. И несмотря на то, что у нас есть свои какие-то любимые темы, да, например, как тема насилия, мы все равно пытаемся смотреть, как мы можем эту же самую тему найти отраженной в произведениях иностранных авторов, как может мать Горького отразиться в «Мексиканской матери». Lo local no necesariamente es más cercano. И отечественное не всегда бывает самым злободневным. Народ обычно не видит сам себя как следует. Y menos en presente. Особенно в наше время. У нас осталось время на один прям короткий вопрос. Да. Скажите, пожалуйста, а какие русские авторы оказываются вот сейчас актуальны в Мексике? Hay muy poca representación de dramaturgia contemporánea rusa en México. Если говорить о современных русских авторах, то она минимально представлена сейчас в Мексике. Y ese es uno también de nuestros objetivos como festival, que se conozcan a los nuevos escritores de otras partes del mundo. И это одна из целей нашего фестиваля, чтобы наши зрители узнали авторов из других уголков мира. Debo decir algo que me llamó la atención de Rusia. Parecería que toda la estructura pública de cultura está enfocada a mirar hacia adentro. Я поделюсь одним наблюдением касательно России. Мне кажется, что у вас вся общественная структура занимается тем, что смотрит внутрь самой себя. Она обращена в себя. A mí esto me impresiona porque para nosotros Rusia es como la meca del teatro. Меня это очень удивляет и впечатляет, потому что мы воспринимаем Россию как театральную Мекку. Sin embargo, no podemos llegar a los artistas rusos tan fácilmente. Но при этом мы не можем добраться до театрального творца российского. A los vivos. До живого. Los otros sí los tenemos. До остальных-то можем, да. Pareciera que solo podemos ver ballet. Можем смотреть балет, кажется, только его и можем. Pero no escritores contemporáneos de teatro. Но не современных драматургов. Esto me llama la atención porque llevo 15 años tratando con muchos países.
И меня это удивляет, потому что я 15 лет работаю с разными странами. Y siempre hay organismos del Estado dedicados y muy preocupados por promover lo contemporáneo. И есть разные органы, инстанции в каждой стране, которые очень хотят, чтобы ставились современные произведения. Por ejemplo, el Reino Unido, el British Council, no apoya ningún proyecto clásico, solo apoya artistas contemporáneos. В Великобритании, например, British Council вообще перестал, что бы то ни было классическое, поддерживать. Они хотят всегда, чтобы это было что-то современное. La lógica es, los clásicos ya se establecieron. El financiamiento público del Estado es para establecer a los contemporáneos. И логика у них следующая. Они руководствуются тем, что классикам уже поддержка не нужна, она у них есть, они сами стоят, а поддержка нужна новым авторам. Entonces, una de las cosas que a mí más me impresionan, además de que, como empecé diciendo, es de verdad muy impresionante estar en Moscú, es una potencia cultural, pero esa potencia cultural, mi percepción es que está un poco cerrada. И я вот просто повторюсь, меня это очень сильно впечатляет. Россия — это великая культурная держава, но она абсолютно обращена в себя. Espero que no sea muy incorrecto. Я надеюсь, что вам это не покажется некорректным с моей стороны. Lo sabemos. К сожалению, это так. Pero hoy me reuní con el Instituto de Traducción y con la Unión de Teatro y ambos tienen interés en colaboraciones internacionales. Eso es una alegría. Но вот сегодня я была на встрече с Институтом перевода и с театром, и мне кажется, что вот они готовы к какому-то сотрудничеству, и это мне внушает большую радость. Y esperamos poder montar en México a los autores relevantes del teatro ruso, que deben ser muchísimos y que vamos a estudiar a fondo ahora. Я надеюсь, что мы сможем привести в Мексику российских авторов и вместе как следует поработать. Porque la edición del 2020 del festival va a estar dedicada al intercambio entre Rusia y México. И новое издание проекта 20 на 20 будет посвящено российско-мексиканскому сотрудничеству. Y los vamos a llevar. И мы их привезем в Мексику. Спасибо большое. Спасибо, Аврора. Спасибо. А я хочу сказать, что следующая лекция нашего курса будет 18 марта. Она будет в 17:30. И это будет, тема будет фестивали, театральные фестивали. Приходите, пожалуйста, ждем вас.